площадке автохаб мы смотрим мазду cx5 автомобиль у нас 23 года 36 пробега был у нас передний удар комплектация префери хотят за такой автомобиль 20 3 900 вижу заводская резина у нас стоит той. хорошая комплектация с бесключевым с люком удержание полос адаптивный круиз проверяем автомобиль собираем информацию Готовим отчет и отправляем нашему заказчику. Тут по зазорчикам есть проблемки. Так как бы хотелось бы ее поставить. Ну, и, короче, я думаю, что это Тайвань стопроцентно. Тут у нас подсбита дверь после удара. точка да. А, сделано хорошо, покрашено, шагрение. покрашено прям в прибор. Я не знаю, как они так подкрасили, но прям мое уважение.